Давайте я вам расскажу, сколько заработал наш клиент на этой квартире. Ну что, а теперь мы поговорим про цифры. Итак, квартира была куплена за 7,5 миллионов. Ремонт мы сделали за 1 400 000, а продали квартиру за 10 700 000. Клиент – это физическое лицо, и он платит 13% налогов, это 400 000. Итого, если все вычесть, то получается, что чистая прибыль клиента составила 1 400 000. Срок проекта полгода, 6 месяцев. Итого у нас получается около 32% годовых. Я считаю, что неплохо в условиях текущей рыночной ситуации. Могло бы быть и больше, но 32% годовых – это тоже отличный результат.